Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Тагил ловит. Мы снова на рыбалке. Дошли мы до знакомого вам места. Узнаете. Потом озвучим, где мы. Ветерок не сильный. Дика. Раннее утро. Ну как раннее утро? Хотели мы в 2 часа. Получилось, что пришли мы во сколько? Где-то в 4 часу, сейчас 4 час. Луна. Красиво. Вот. Сейчас мы снасти снарядим. Будем закармливаться. По белой рыбе сегодня мы опять. Пока на хищника мы выбраться не можем. Не знаю почему. Да, Андрей? Хотим потом на часовую, если что, съездить. Лодку приобрели. Надо лодку испытать. Все тоже не можем испытать. Не знаю. Ну, ничего. Испытаем. Вот сейчас чайку попьем. Распакуемся. Расскажем по прикормке. Сегодня я новую прикормку буду использовать. Заказал, расскажу какая. Смотрим, как это все будет работать. До скорых встреч. Ну, дорогие друзья, вот точку закормил. Андрюха тоже закормился. Буквально вот закинул, уже начались потычки. Сегодня у нас тушенка и прикормка флагман. О, у Андрюхи поклевка. Андрюхи поклевка. Флагман, лещ, специи. Как-то неплохо пахнет. Ну, тоже сладковато. Как бы я не сказал, что совсем специи. И сегодня я взял еще прямо специи шашлык. Я замешал ее в пшенку. Друзья, поклевка идет. Ой, только одел камеру на голову. Такая потычка была. Ждем. Пока не чую, у меня фидергам стоит. Если... Ну как, кормушка сразу всплыла, походу, мимо. А может мелочь какая сидит, но пока ничего не понимаю по удилищу. Не, походу мимо. Да, мимо. Значит, только тыкала корму, получается. Опа. Да, опарыши даже целые. Ну, тыкала хорошо. Ладно, сейчас перезабросимся. Солнышко встает, красиво. Ветер меняется, кружит. Ждем рыбку. Она обязательно клюнет. Да, Андрей? Обязательно? Да. Красота. Свежий воздух. Природа. О, потычки пошли. Не пойму. Мелочь. Непонятно. У шнура растяжение это нулевое. Он реагирует на каждую поклевку. Красота. Ну, сегодня мы на стрелке опять. Надеюсь, вы узнали это место. Может быть, тоже лещец проклюнется.
Тогда мы были вот там, на островке. Сегодня решили здесь. Рыбаки присутствуют. Это видно, вот закидывает фидер. Ждем рыбку. Обязательно у нас клюнет. Поклевки, друзья. И у меня тоже. Ну, дергало-то все, должно что-то сидеть по-любому. И у Андрюхи поклевка, и у меня вроде что-то сидит. Сразу кормушка не поднимается. Смотрим, друзья. Что у тебя, Андрюх? Ну, у меня, наверное, так же. Вон, видишь? Идет, идет. Ага. Поклевочка, друзья. Ага. Есть, есть. Вот она. Заплаточка. О, как неплохой. Такой же. Красота. Красота, друзья. Вот. О, какой красавец. За нижнюю губу, значит, длина поводка выбрана правильно, да, Андрюха? Раз за нижнюю губу. Красота. Так. Красавец. На солнышко его. С почином. Подписывайтесь на канал Тагил ловит. Ставьте лайки, кому нравится наша рыбалка. Будем еще снимать. Красота. Первые поклевки пошли. У Лехи поклевка. Что там? Трофейный лещ. Ну что-то есть. Или мелочь Может, опять. такой же. Ну что-то есть. Ну, Но не чувствую, что бьет сильно очень. Оп, оп. Ох ты какой. Ну это Трофейный конечно, по-любому. это, конечно, подлещик. Еще тот подлещик. 6 опарышей, она все равно, блин, садится на них, а? Ну как же так, Андрей? Ну, этот, Засосал ведь, а? такой же, за нижнюю губу, как и полагают. Ну вот, Отпускаем. конечно, отпускаем. Вот, дорогие друзья, ну хотя бы поклевки есть. Ей действительно понравилась пшенка со специями. Ну, ладно, будут поклевки, еще заснимем. Надеюсь, большой будет, хороший. Побольше этого. Да. Сейчас за мамой, папой отправим, за бабушкой, дедушкой. Дорогие друзья, у Андрея клюнул такой подлещик. Сейчас поближе. О. Сколько даст грамм? Грамм около 100. Около 100. За нижнюю губу, как полагается. Отлично. Дорогие друзья, не успели заснять поклевку. Я второй фидер забрасывал. Вот заплаточка какая хорошая. Грамм 200. Грамм 200. У Андрюши клюнула. Самая крупная на сегодня, да? Ну, ничего, подошла за нижнюю губу, как полагается. Пойдет. Дорогие друзья, решили перекусить. Рыбалка, обед по расписанию. Чайку попить. Нет, раза кинули. Была поклевка, сошла. Перекусим немного. Чайку попьем. Всем приятного аппетита. Кто на рыбалку не хвостанет шеи. Чуть отдохнем. У меня такая вот сорожечка клюнула маленькая. Ладно, перекусим.
Не знаю. Левочка в новом эфире. Что-то поликарник. Что-то вообще. Идет съемка там. Я думал, тебе подойти надо. Сидит там, уснул. Как обычно. О, друзья. Ну вот как это называется? Я уже 50 опарышей насаживаю. Не знаю. Как-то так. Как-то так. За нижнюю губу как полагается. Все четко. Ну, вот такая вот котлетина. Клюет и все. И никак отвязаться не можем от нее. Ну ладно, кому нравится, ставьте лайки за наши старания, за наши мучения. Вот такая штучка. Дорогие телезрители, мы его дождались. Вот он. Красавец. Красавец. И все-таки заел. Вон экстрактор. Вот здесь чемоданчик. Вон. Супер, супер. Я думаю, вы за нас болели. Спасибо вам. Ваши мольбы услышаны. Спасибо вам, дорогие друзья. Спасибо. У Андрюхи поклевка. Ну, вот она, ладошка очередная. Ну, вот такая все и клюет. Ни больше, ни меньше. 8 опарышей. Ну, красота, друзья. На рыбалке хорошо. У меня 2 палки стоит. Хотя бы отвлекаешься от суеты городской. Пока семья спит, мы на... Оп, улетела. Мы на рыбалке, пока семья спит. Отдыхаем. Хотим в ночь сходить, так вот не знаем. Когда кто наблюдает за каналом, ночная рыбалка у нас удалась, особенно у Андрюхи. Хотим еще попробовать. А так-то классно. Рыбаки сидят. Небо подзатянуло. Солнышко скрылось. А мы рыбачим. Так вот. Ну ничего, нормально. Одного хорошего вытянули. Пойдет. Уже от нуля ушли, уже хорошо.
Ну, пока поклевки прекратились. Я на второй фидер зарядил тоже кашу. А, кстати, вот заказал флагман, да, прикормку. Там присутствует корица. Но вот второй фидер стоял именно чисто на нее. Вообще не поклевки. Но я добавил уже, я сейчас проанализировал. И в кашу, в пшенку тоже флагман, чтобы она немножко влажная была, чтобы немножко она подсушилась. И все равно клевала. То есть, значит, дело не в корице, дело в специи. Да, Андрюха? Да. Вот. Ну, а? Ну, это то, что я проанализировал, что я добавил в пшенку-то все равно флагмана, а ты говоришь, на корицу-то не катит. Вот. Ну, пока поклевки прекратились. Чайки закружили. Рыбы мы приманили, походу. Вон они, большие. Вон они. О, как раз над фидерами. Над кормушками. Опа, есть. Ага. О, летают. Большие. Леха тащит рыбу. Давайте понаблюдаем за этим делом. Ну, наверное, не крупный, не как тот. Не крупный? Что-то, Ну, все наверное, равно. ладошечная опять. Все равно интересно. Поклевка-то хорошая была. Видишь, в бок уводит. Ага. Ох, какая Ой, красотень. Ну ничего, пойдет на засолочку. Такая рыбка. Но мы не печалимся. Мы надеемся на лучшее, Она как всегда. клюет. Конечно. Гроза он, дай бог нас не застанет. Хотя навряд ли. Надо место искать. Ну ладно. Продолжаем. Тем временем, друзья, у нас дождик. Не обессудьте, я в аквабокс поставил, а тут, наверное, не очень звук будет в аквабоксе. Сорожка поклевывает. Облачились плащи. Андрюха, я надулся, ты как толстячок. Вот. Ну, вот такие вот у нас пироги. Все затянуло, все серое. Ну, посмотрим, до скольки постоим, как позволит. Сорожка поклевывает. Ну, такой размер. На засолочку пойдет все. Как говорится, на безрыбье и рак рыба. Вот. Крупного нет. Наверное, он ушел. Мелочь эта подошла и клюет. Ну вот, дождик еще не слишком такой сильный. Все затянуло, Андрюха, все затянуло. Бурый кино. А? Я клюю. Настроение супер, погода супер. Хорошая. Закладка? Ну я снимаю. Дорогие друзья, у Андрея поклевка. Вроде говорит, грамм на 200 идет. Ты,
Водит, водит, хорошо, отлично, отлично. О, приятно, приятно. За что? За что? За брюхо? А, вот тебе и казалось, да, что сопротивление идет. Ничего себе, он, смотрите, что творит. О, за гор. Я так еще не ловил. Это жесть. Как он умудрился-то вообще? Он что там, кувыркался, что ли, по прикормке? Он с опарышем кувыркался. Вот что творится. Супер. А у меня, наверное... Неплохая сорожечка. Пойдет. Сидела уже. Вот подошла, клюет и клюет. Кстати, Андрюха гриб нашел. Белый. Смотрите, какой красавец. Природа. Надо ее беречь. А люди опять насрали тут. Ой, ну что ж делаешь. Андрюха, показывай нам улов. Акула идет. По-любому. Ух ты. Неплохой такой. Пойдет. Не поднимай, не поднимай. Порвет это губу. Ну, порвет же, ну. Что ты делаешь-то? У меня он тоже клюет, походу. Ну ладно. Пойдет. Пойдет. С пивом потянем. Что-то хорошее идет, дорогие друзья. У Андрюхи. Давайте посмотрим. Я, кстати, фидер перезакинул. О, о, пойдет. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все-таки мы его дождались, что ли? Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Андрюха, не форсируй. Аккуратно, аккуратно выводим. Мы рыбе даем шанс. Все равно. Какой он сразу улыбается. О, как красавец идет, красавец. Пусть воздуха хлебнет. Андрюха, видишь, он... Опа, есть. О, так он заглотил. Красавец, красавец. И Андрюха, с почином и тебя. Грамм 600. Ух ты. Класс. Пойдет. Кашка. Мы все-таки знаем, как его привлечь, да, Андрюха? Красота. Сейчас. Ставьте лайки, кому нравится наша рыбалка. Мы продолжаем. Ну что, дорогие друзья, подходит к концу наша рыбалочка. Что-то мы делали правильно, что-то может быть неправильно. Но все-таки в садке рыбка есть. Значит, не все потеряно было, да? О, да, покажем еще. Поклевки идут пока, ну вот, еще минут 10-15 посидим. Только что закинули фидера. Ну и будем мотать скоро. Время уже 10 доходит. Мы тут, наверное, часов 4. Два хороших экземпляра попалось, но покажем в конце. Вот. Ну, погода, конечно, не радовала. Сейчас, конечно, вроде бы дождик и прекратился. Там вот светло стало, люди подходят, садятся. Ну, а мы вот так как-то. Ну ладно, пока. Это мошняговская поклевка была. Не знаю, что там. Пока я пока я фидер мотал второй, тут вообще загнуло, вот только закинул. Не знаю, что там. Ну, наверное, заплаточка. Сейчас глянем, дорогие друзья. Если у Андрюхи опять не сойдет он. Ну что там? О, пойдет.
Опа, дорогие друзья. А загнул удилище как будто на килограмм с лишним. Вот так. Такой размерчик. За нижнюю губу, как полагается. Ну все, мы мотаемся сейчас. Крайняя рыбка поймана, да, Андрей? А, у тебя? Ну это все, я собираюсь. Покажем сейчас улов, все. Вот, дорогие друзья, за чумазыми рыбаками, которые все бросают, собираем, чтобы им было сырно. Но Свиньи стыдно не бывает. это же все горит. Пиво попили, бросили. Нет, кашу пили, бросили. Все. Вот так. А в тот раз мы рыбачили, не было такого. Ну, значит, такие вот рыбаки приезжали. Ну, убрали, за собой мы ничего не оставляем. За ними убрали. Так что все круто. Что, дорогие друзья, вот. Все, собрались. За собой почистили. За другими людьми почистили. Все чисто, все красиво. Давайте покажем вам улов. Что мы там наловили сегодня. Такую погоду. Илюша. Пойдет, слушай. Мало-помалу да набралось. Красота. Смотрите, дорогие друзья. Красота. Окунь даже попался какой большой. Есть что пожарить, есть что завялить. Красота. Все-таки неплохо мы с тобой поймали, да, Андрюха? Кому понравилась наша рыбалка, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментарии. Да, было что-то курьезное сегодня. Ну весело, погода, кстати, распогодилась, классно. Ну а мы все, собираемся домой. До скорых встреч на водоемах, на наших рыбалках. Будем пытаться для вас хорошие видео снимать. Ладно, всем здоровья и до скорых встреч. Пока-пока. Всем пока.